Об'єднаню комунар: 85 років. Славитне підприємство має харківське коріння. Саме тут, в 1927 році, створювалася трудова комуна імені Дзержинського. Її керівником та ідейним наставником був відомий педагог Антон Макаренко. Виховання працею безпритульних дітей це були тільки перші кроки. Відразу ж перед керівництвом та вихованцями ставилося завдання створити завод. Який повинен взяти участь у розвитку економіки молодої держави, навчання, праця, досвід все це об'єдналося у великому ентузіазмі. Завод-комунар відразу ж зайняв ведучі позиції серед інших підприємств країни. Можна вважати, що саме з цього підприємства починалася індустріалізація всієї країни. Із тих прошлих років, я так думаю, саме таке знакове собиття це було. Впервые в Советском Союзе произведен ускопленочный фотоаппарат, ФЭТ. Это было достижение тогда уже превращенного из мастерских в коммун, коммун, коммунаровцев в производственные предприятия. Потому что там была государственная поддержка, там были условия созданы для того, чтобы можно было привезти из Германии лейку, разобрать, создать прототип и выпустить его в мир. Был не копией, да, подсмотрели да, что-то сделали. Но, тем не менее, это был ФЭД, он был лучше технически э, исполнен, и э, доказательством тому был поход челюскинцев, которые использовали как и ФЭД, так и Лейку, и сказали, что Лейка не выдержала. Потом пришла война, эвакуация, эвакуации изготавливали прицелы, артиллерийские, снайперские винтовки, топливную систему для самолетов, вкладывали свой труд в победу. У 1951 році завод був переданий Міністерству засобів зв'язку. Мета підприємства усвоєння виробництва бортової та наземної апаратури систем управління ракет. Перед колективом була складна задача створити конструкторську, технологічну та ряд інших служб. Було розгорнете нове виробництво, підготовка робочих до виконання незнайомих раніше операцій з урахуванням високих вимог до якості. Проводилось передовые технологические процессы. Нас рассоединили новый завод Фет, который образовался уже в 50-х годах, который занимался уже дальше и топливной аппаратурой и фотоаппаратом. А нам в 51-м году Сталин подписал совсекретное распоряжение о размещении на нашем предприятии производства систем управления ракетоносителя, тогда боевого, R-1. И с тех пор мы занимаемся основным производством систем управления ракетоносителей. А семейство ракетоносителей, в принципе, было большое. Это боевые машины плюс мирный космос. Строительство орбитальной станции ракетоноситель «Протон», генеральный конструктор и производитель у нас «Семерка». 511 машина, которая потом переросла, модернизировалась, которая до сих пор выносит человека. В декабре 21-го они стыковались, 19-го мы их пустили. Это был 1798 пуск этой машины. Наша украинская ракета «Зенит», которая помогает осваивать космические просторы, запускает спутники, это морской старт. Все наша система управления. Кроме космических ракет. У нас были другие темы, связанные с космосом. Это исследование дальнего космоса, это система управления объектами, спутниками, телескопы, спутники связи, телекоммуникационные, военные и, и другие. Я вспоминаю времена, когда мы строили, создавали эту передовую технику. Каждый раз нашему предприятию приходилось создавать что-нибудь новое что-нибудь модернизировать. И всегда это новое требовало от нас знаний как конструкторов, так и технологов и более сложную аппаратуру. Вот, например, мы создавали тополь. Это было технически сложное и технологически сложное изделие. Тополь пришел как бы на смену предыдущим нашим изделиям, которые мы изготавливали на нашем предприятии. Это было сложнейшее, грознейшее оружие, которое нам удалось освоить и изотавливать на протяжении нескольких лет. В то же самое время мы модернизировали системы управления ракетой Союз. На нем летали и летают все космонавты Советского Союза, и даже американцы сейчас летают. Также мы изотавливали сложную сложную систему управления для ракеты Протон. Это самая мощная ракета изготавливаемая в Советском Союзе и за рубежом. С помощью ее пускали на околоземную орбиту тяжелые спутники для станции ММКС, для станции МИР, для других станций. Вот эти вот сложнейшая техника – это путь, по которому мы шли, развиваясь до сегодняшнего дня. В производстве всюду были задействованы руки наших рабочих, наших работников. И это самое главное. Они, не считаясь ни с чем, практически по суткам, по двое суток пребывали здесь для того, чтобы вовремя сделать какую-то аппаратуру. Биографии многих поколений харьковян повязаны с историей коммунара. С теплотой в сердце вспоминают ветераны роки своей работы на предприятии. А телевизор «Березка», который выпускал завод, был почти в каждой оселе. Швидко плине час. час. І сьогодні, коли підприємство Комунар відзначає свій 85-й ювілей, можна стверджувати, що, незважаючи на економічну кризу, він зберігає свою актуальну необхідність для промисловості України. У нас була легенда ми производство телевізорів і більше нічого. В общем, об'ємі, це було космос, і вся воєнка займала, ну, условно говоря, 25%, все остальное гражданка. Сейчас все наоборот. Мы 100% государственное предприятие, которое не подлежит приватизации, и при всем при этом смогли сохранить свой потенциал. Мы сохранились не в том же виде, как было, потому что мы были унитарное предприятие, теперь мы стали объединением. К нам присоединили Харьковский завод электроаппаратуру. Они делают продукцию, которая нужна оборонному комплексу Украины. То есть они делают запчасти электронику к танкам. Да, завод преобразился. У нас есть филиал, Харьковский завод «Электропотор», у нас есть филиал в «Богодухове», который мы тоже сохранили. У нас появились другие направления, у нас есть и в Киеве филиал, который занимается новым для нас, но это все-таки с космосом связано, навигацией. Могу сказать уже, что Верховный Совет Крыма подтвердил наше желание в создании единого диспетчерского центра с использованием нашей аппаратуры, то есть дал добро на создание единого диспетчерского центра в Крыму с использованием потенциала государственного предприятия. То есть не привлечение и завоз из-за границы, а это уже продукт нашего производства, это тот наш производственный потенциал, те наши наработки, которые будут служить уже непосредственно людям в Крыму, ну и, надеюсь, может быть, и потом опыт Крыма перейдет и на Харьков, и другие области Украины. Это система, которая позволяет контролировать, мониторить, обеспечивать правильную логистику, всего коммунального и некоммунального транспорта, который обеспечивает перевоз граждан. Это автобусы, маршрутки, троллейбусы, это и коммунальный транспорт другой, это и милиция, и скорые помощи. С точки зрения экономики есть расчеты, которые говорят, что при использовании рационального процесса контроля можно достичь экономии в денежном эквиваленте только на топливе до 20%. А если учитывать Особенности того или иного вида коммунального транспорта то можно даже дойти этим показателям до 35%. Создали на базе Крюковского настроительного завода целую отрасль пассажирского настроения, где мы участвуем своим интерьером, своей электроникой. И на сегодняшний день можем сказать, что наша продукция продается как в Казахстан, в Таджикистан, в Молдавию, в Белоруссию и в Россию. И есть положительные отзывы потребителей. И я надеюсь все-таки, что Украина тоже будет нуждаться в вагонах, и у нас появится еще больше работ. Тем более мы освоили и серийно готовы обеспечить потребности в Украине, которые на сегодняшний день доходят уже до полутысячи вагонов, которых надо будет в стране. Державное предприятие «Объединение Коммунар» сберегает свой статус науково-виробничего. Високотехнологічне виробництво випускає інноваційну продукцію високої якості, яка затребувана не тільки в Україні, але й за її межами. Все, що літає на пострадянському просторі, має елементи та агрегати, вироблені на цьому заводі. Ми зараз виробимо, значительний упор ділимо на створення авіаційної техніки. Для авиационной техники мы создаем аппаратуру, регулирующую двигатели для вертолетов. Для авиационной техники, для самолетов Ан-140, Ан-70, Ан-158 создаем технику большую, антиобледенительную технику и технику для климата внутри кабины. И еще мы создаем ракетную технику. Мы делаем ракетную технику для космических полетов космонавтов, сегодняшних космонавтов. Вот совсем недавно мы посетили космодром вместе с генеральным директором и главным конструктором. Были на пуске ракеты ТМ-6, на которые запускались два космонавта из России и один космонавт американский. Это все славит наш коллектив. Я хотел бы... виразити щиру благодарність всім нашим робітникам за ту участь, яку вони приймали і приймають сьогодні в ізготовленні э, апаратури. Об'єднання комунар вже багато років зберігає свої традиції. Працівники заводу мають стабільну зарплату та соціальний захист. Зараз середня зарплата на підприємстві окола 4000 грн. Ну, це як, е, общий показник на всіх есть возможность не только получить возможность отдыхать у нас, но также благодаря нашему коллективному договору мы можем направлять в лечебные учреждения Украины и обеспечивать материальную поддержку. Колоссальное количество всяких кружков, это и танцы, и спортивные секции, это и легкая атлетика, это и стрельба из лука, это и футбол, это и волейбол. Це і теніс. Життя заводу продовжується і воно має свої перспективи. Об'єднання Комунар, маючи могутній виробничий потенціал та кваліфікований інженерний і робочий персонал, продовжує активні роботи з розширення обсягів своєї продукції. З 2006 по 2012 6 років, повних 6 років, Ми вилічили об'єм производства в 4 рази. Ми не втратили Мы, наоборот, приобрели еще дополнительно рабочих мест, создали Это свыше 300 человек дополнительно рабочих специальностей, мы приняли на завод. Это же э, завод был уже на грани э, ликвидации. То за эти шесть лет в четыре раза увеличили объем производства. Когда я принимал завод, у нас было 3200 человек. Сейчас у нас уже практически 4000 неполных. Потому что у нас появились новые направления. Это авиация, это малолетательные аппараты. Мы проводим модернизации системы управления, перевод их в цифровой вариант. И надеемся, что мы будем участвовать в программе дальнейшего освоения космического пространства и участия на Международной космической станции. Хотя сейчас мы представлены только в единственном виде. Объединение Коммунар, Космическое агентство Украины через наше предприятие участвует в... освоєння космосу космоса і роботи міжнародної космічної станції, що в принципі підчоркувалось не один раз, навіть на присному уровні. На урочистостях, присвячених 85-й річниці об'єднання Комунар, ветерани та співробітники заводу були відзначені почесними нагородами від облдержадміністрації та облради. За вагомий внесок у зміцненні економічного. наукового и промыслового потенциала Украины присвоено звание честно працівник космического галузі Украины генеральному директору Объединенных комунар Любомиру Савадошину. Комуна, которая образовалась здесь в 27 году, она заложила основы вот этого э, коммуновского духа. Мы живем большой семьей коммунаром в котором, в принципе, находит место и работа, и отдых, и какие-то э, другие гарантии, которые не связаны с непосредственным производственным процессом, но это решение в какой-то степени, в маленькой степени бытовых проблем. Ну, так мы живем, и я считаю, что этот наш дух коммунаровский, который с 27 -го года так идет у нас по жизни, он сохраняется у нас на предприятии. и я могу сказать, что мы можем гордиться тем, что мы коммунарцы.